занимаемся тем, что помогаем медикам, которые находятся на передовой. На самой передовой Бальцева, Песка. И я хотел, чтобы просто объективно сейчас сказать ситуацию. Большую часть времени я провожу сейчас в Песках. Вчера я вернулся, мне удалось попасть в терминал аэропорта. Процентов 70-80 раненых вывозят с передовой, именно район аэропорта Песок, это вывозят волонтеры-добровольцы, это Лысенко и и пока ну, все это обсуждается, рассказывается там про камп, все это красиво, но каждый день есть раненые, каждый день машины должны выезжать, И каждый день там нужны деньги, порядка 10 тысяч. Временно я хочу обратиться к депутатам, потому что у меня ряд есть возможность. Это деньги, я думаю, не уже огромные. Для такого сектора, как Бувальцева, где дежурят эти машины молодой, для такого сектора, как пес. Потому что каждый день там дежурят, пригадывала единственная операционная, которая сделана, в Крест, это тоже что сделано волонтерами. Поэтому я прошу огромное просьбу. Решили эту сферу. И оказать максимальную помощь. Потому что легло, есть представитель Министерства обороны и здравоохранения, но опять же по Мариуполю, пана Оксана, я помню, на инкассаторском автомобиле вывозили, вывозили раненых. Сами ребята брали 20 человек в госсадовском автомере. Поэтому он прошу, оно, оно все, все принято, все. Спросите, пожалуйста, Ваш номер телефона, а вот так. 0,66, еще раз. 066, 066. 54.16. Да, и делал. И я очень хотел. E tu în Rusia, în mulțumesc.